I <laughs> do это коренное преобразование в какой-либо области человеческой деятельности. Карл Марк отождествил революцию с насилием, которое разрушает структуру общества, традиционно сложившуюся. Карл Маркс, в свою очередь, считал революцию выражением сущности если мы находимся на так называемой пиратской станции Революша. Это место является очагом революционной мысли. И у нас есть возможность пообщаться с представителями общества. Да. Что такое революция? Переворот. Это хорошо или плохо? Хорошо. Мы топчемся на месте просто всем обществом. Техника фактически не развивается. Кажется, что все движется вперед, но на самом деле мы просто застыли во времени. Я за сексуальную революцию. В целом я за революцию вообще. То есть э, в мире переворот надо какое то делать, что-то менять. Вот, потому что то, что мы видим сейчас, это все пережитки. Это пережитки старого. Еще какая-нибудь может быть... Мы молодежь, мы выбираем. Не более цветы дома Мир! Мы против войны, но мы за революцию. народу, и он позитивно заряжен. У меня море эмоций, у меня переполняет все. Я готова танцевать, только танцевать ради молодой музыки. Пиратская станция рулит. А что ты можешь сказать по поводу пиратской станции? Я считаю, что пиратская станция революция, как это вот сейчас, это прорыв. Я могу сказать, что это отличное мероприятие, которое дает бодрость и заряд энергии на целый год. Это отдых! Это лучший фестиваль драм н бас музыки, который может существовать на свете. это шоу, мне очень нравится.